Ждут сыктывкарцы и обещанного обновления автобусных остановок в городе и сетуют на внешний вид некоторых в нашу редакцию. Как сейчас обстоит ситуация и будет ли на наших остановочных комплексах праздник, расскажет Евгений Стокос. Что может поведать сыктывкарцу или гостю столицы обычная автобусная остановка? Это в поселке Краснозатонский ничего хорошего. Вместо полезной информации о навигации в городе весь комплекс обклеен старой рекламой и пестрит народным творчеством, словно забор. На площадке мусор, скамьи обшарпанные, местами сломанные. И все это для горожан и, как водится, для гостей столицы. Отсюда люди едут в город, часто с детьми, не скрывают, что задерживаться в таком месте подолгу не хочется. Ну как, сидеть можно. Вот видите, как стенки очень даже заклеены. Никто не моет, не чистит и не запрещают клеить. Эстетического вида вообще нет. То есть некрасивые, обрисованные, отклеенные, сдертыми объявлениями, сдернутыми стены, постоянно переполненная урна. Ну, то есть хозяина нет. Городские автобусные остановки построены в разные годы, как слои породы для геологов. Каждый заточен дух времени. От самых молодых, минималистичных и строгих, а местами даже умных, до откровенных пережитков прошлого прямиком из 90-х. Единого вида у городских остановок, обещанного в свое время мэрией, нет, поэтому эксперименты с ними продолжаются. Мы в самом центре города. Это остановка у детского мира. Вот посмотрите, здесь масса информации про историю и культуру нашего с вами города. Но, как говорится, выглядит-то все намного лучше, чем холст с десятками объявлений. Но есть нюансы, да? Например, Сыктывкар написан без второй буквы «ы». Ну и здесь тоже появилась своя наскальная живопись. Этот комплекс, редкое для столицы Коми исключение, преобразился благодаря проекту «Остановка. Культурный код столицы». Всего таких появится 10 штук. И это пусть и крупная, но все-таки капля в море. Приводить городские комплексы в порядок или полностью обновлять – дело затратное, поэтому средств в бюджете города на это всегда не хватает. На территории города достаточно большое количество остановочных комплексов, более 300 находятся. Действительно, нужно признать, что не все из них находятся в эстетически приемлемом состоянии. В этом году будет заменено 5 остановочных комплексов, вернее 4 на улице Димитрова, плюс 1 на улице Коммунистическая. Еще 3 остановки появятся на Сысольском шоссе, и все благодаря национальным проектам. Содержать их должны в проектном виде, все-таки средства на них потрачены немалые. В администрации города поясняют, если на остановке грязно, звонить нужно в диспетчерскую службу дорожного хозяйства. В бюджете деньги на обслуживание комплексов предусмотрены. И звонить нужно. За всеми остановочными комплексами не уследишь, что и дело в ожидании автобусов здесь орудуют вандалы. Ответственность, безусловно. Конечно, мы живем в этом городе и должны коллективно наводить порядок и чистоту и соблюдать. Надо один раз навести порядок и его поддерживать. Но что насчет содержания каждый день? Ведь та же остановка в Краснозатонском требует минимального ухода. Убрать мусор, закрасить надписи, снять желтую от старости бумагу, прикрепить на место расписание. Пассажир ведь не хочет гадать, есть ли в бюджете деньги на его остановку. Он хочет просто дождаться своего автобуса в комфорте и чистоте. Евгений Стокос, Яков Шлегель, Юрген, Сыктывкар.